Цивілізацією. Доброго ранку! На цей раз скажемо, наші гості, яка знаходиться далеко від студії. Це Юлія Полищук, спеціаліст з феншу. І ми домовлялися сьогодні говорити про стіл. Хто б міг подумати, що він так само може впливати на, на наше життя, на наше самопочуття і на багато інших факторів. Доброго ранку, Юля! Алло, я... Да, доброе утро, я вас слышу. Да, сегодня мы будем говорить о рабочем столе, о его расположении. И рабочий стол, конечно же, может располагаться как в офисе, так и у вас дома, да, в вашем кабинете. Общие правила, мы поговорим сегодня об общих правилах, которые как бы неизменны. И первое, что стол рабочий должен быть расположен таким образом, чтобы сзади него... Вот если вы можете сейчас включить, Можем. Я сейчас покажу картинки, да? Угу. Я покажу на примере, как это должно выглядеть. Так, у нас есть первая картинка, Ось вона, да? а, вот она, це... да? Вот. Правильно, на первой. И да. на второй картинке, если мы посмотрим, у нас э, правильное расположение стола. То есть, когда вы сидите за рабочим столом, сзади вас должна быть стена. Это опора, это поддержка, это ваша защита. А, дальше, если мы посмотрим на третью картинку, да. а, на третьей картинке мы видим тоже, что есть опора, есть стена. Но за вашей спиной находится шкаф. Угу. Если за вашей спиной находится шкаф, то полки такого шкафа должны быть закрыты либо стеклянными дверцами, либо деревянными дверцами. Но должны быть закрыты обязательно. То есть, как бы, это правильный шкаф. Не очень удачный, но тем не менее правильный шкаф. Дальше на четвертой картинке, если мы посмотрим, то вы увидите разницу. Смотрите, у нас есть за спиной человека есть стена. За, стену, за спиной, перед стеной у нас есть шкаф, но эти полки, они открыты. И вот эти полки, они как бы перерезают пространство, и книги на полках, они являются неблагоприятными. И вот такой шкаф за вашей спиной имеет неблагоприятно. Они являются такими вот негативным, оказывают негативное влияние действия являются такими ядовитими стрелами, які вонзаются человеку в спину. А в чому, в чому особливість? Чому не можна мати. Ну, за картинкою виглядає, ніби оця от шафа з книжками дуже стильно. Що... Але чим вона загрожує? От смотрите, якщо ми повернемося на третю картинку, ми видим що закрыто. Это как, как стена, да, и человеку ничего не угрожает. Если мы посмотрим опять на эту картинку, на четвертую, то мы видим, что вот эти полки, они сами по себе, они открыты, и они уже перерезают пространство. И вот если человек будет как раз сидеть, да, то если мы присмотримся то над его головой, не над его головой, а где-то в центре его головы будет полка. То есть такой человек может очень часто болеть голова. Это опять же является вот таким негативным фактором, как мы рассматривали кровати, когда вот различные углы, они тоже режут пространство, и если они попадают на человека, это влияет неблагоприятно. Так и здесь. Угу. Те, що зображено на п'ятій фотографії, на п'ятій фотографії є стіл робочий, за яким, судячи з усього, немає ані стінки, ані якоїсь шафи, тобто немає опори. Це да, второй важный момент. Вот якщо ви посмотрите, то Перед рабочим столом должно быть свободное пространство, должно быть открытое пространство, которое означает ваши новые возможности. И если вы видите пятую картинку, то человек за таким столом сидит и смотрит на стенку. И если мы посмотрим дальше, шестая картинка она такая же: у таких людей у них, когда они смотрят на стену, то есть, как бы да, все закрыто, преграды у них нет возможности реализовать свой потенциал в карьере, нет возможности реализовать себя на рабочем месте, то есть не перед ними все двери закрыты, все возможности закрыты, и у нас очень часто, к сожалению, встречаются такие столы, с учетом экономии места, но это очень неблагоприятно. Что в данном выпадку рубиться, потому что насправді проблема ж в тому, что більшість офісів зроблені так, что столы стоять або ну один до одного, да, ну то так, так чи інакше ты бачиш стенку, дуже маленький простір, або не имеют действительно позаду себя какой-то стены, ну, очень близко до себе, не стены. Только разворачивать, только разворачивать стол, другого выхода нет. Если вы видите другого человека, здесь идет конкуренция, здесь идет соперничество. То есть, есть бывают такие фирмы, бывают такие структуры, да, вот в биржах. в данном случае, наверное, это будет хорошо, потому что биржа бизнес это война и когда люди соперничают они приносят больше доход но если у вас например работает бухгалтер и он будет сидеть напротив э дохода, бухгалтера сотрудника, да сотрудника да или другого сотрудника то есть у них будет все время какая-то идти война будут конфликты и человек будет отвлекаться от своего рабочего задания и, возможно, будет много ошибок. То есть в таком случае только разворачивать стол, э, отворачивать от другого человека, люди не должны сидеть напротив друг друга и не должны смотреть в стену. Если человек смотрит в стену за таким столом, но это неблагоприятно не для фирмы, это плохо для самого человека, у него нет перспектив развития в, в, на данном месте. Зрозуміло, наскільки близько чи наскільки далеко повинна стояти стіна або шафа для того, аби все, все спрацьовувало? Ну бо все одно, ну якщо подумати логічно, кожна кімната має чотири стінки. Відповідно так чи інакше за тобою завжди буде стіна, і перед тобою завжди буде стіна в, в кімнаті. Но вы должны выйти за стола, чтобы вам было удобно выходить, должно быть свободное место, чтобы вы спокойно могли свободно выйти из рабочего места. Но это не должно быть в центре. Вот сейчас мы поговорим. Смотрите, еще такой момент. если мы посмотрим теперь на седьмую картинку, то, как мы и говорили, с кроватями над рабочим столом не должно ничего нависать. И вот здесь видно, да, что лестница mm -hmm. над рабочим столом, да, mm -hmm. лестница над рабочим столом это также неблагоприятно, потому что вот представьте, когда над вашей головой что-то нависает сайт это как некая угроза, которая опять же давит вам на вот какие-то ваши возможности, какие-то способности, тоже возможны головные боли и это опять же тоже неблагоприятный фактор. То есть опять здесь же с учетом экономии пространство, но если мы развернем в данном случае хотя бы мы развернем рабочий стол вот где окно к этой стене, и лестница уже не будет у нас над головой, и у нас будет за спиной опора. То есть даже здесь можно придумать другое решение. Угу. На восьмой картинке рабочий стиль с слишком. Но ну, я вот уже что для экономии простору. Да, вот это последнее время, последняя тенденция очень часто появляется в нашем мире, да, в нашей сегодняшней жизни. Вот как мы уже говорили по поводу кроватей и особенно детских. Это касается рабочего стола. Вот такой пример детского стола. Смотрите, первое: сзади опоры нет, да. То есть это говорит о том, что э, ни учителя, ни родители ребенка не будут поддерживать. Дальше э, у ребенка перед ним закрыты все возможности, потому что он сидит и смотрит в стену, то есть у него нет возможности развития. И еще один фактор, над его головой находится кровать, то есть которая тоже постоянно давит ему как бы на голову. То есть у такого ребенка, во-первых, когда он спит, у него нет поддержки, когда он учится, у него нет поддержки. Вряд ли такой ребенок, сидя за таким рабочим столом, будет хорошо учиться и будет ему будет нравиться учиться. Я думаю, что здесь и успехи будут не очень хорошие, и родители будут очень часто, как бы, ругать ребенка, но не поддерживать. То есть вот такой стол – это очень плохое решение для ребенка, за которым он будет учиться. Так. И еще одна картинка. дев'ята за рахунком. Я... Вот тут вот в центре, да, стоите, я так вот разумею. Да, да. То, о чем вот вы задали вопрос, и вот как раз ответ на этот вопрос. Вот девятая и десятая картинка здесь очень хорошо характеризует вот то, о чем вы спрашивали: насколько далеко можно быть от стены. Вот смотрите, мы видим, что э, на данных примерах девятом, десятом примере здесь стол находится посередине. То есть это еще э, один неблагоприятный фактор, какой, тем, что первое, он не находится у стены, нет поддержки и второе кровать рабочий стол то есть ничего не должно находиться в центре квартиры в центре офиса здесь это офис и на следующем картинке это тоже офис центр должен быть свободным то есть все должно быть расположено по периметру и рабочий стол даже если эта комнатка маленькая если ваша спина находится там ну в метра метр от стены да то есть как бы вы все равно находитесь считается что ваш рабочий стол находится у стены но если вы видите что это по центру это плохо чему Одразу чему а, центр дома центр офиса это сердце и это вот является некой угрозой такой да как бы в прямом и в переносном смысле, потому что, ну, у нас должно хорошо циркулировать и работать наше сердце, и в центре ничего не должно быть, потому что это является некой угрозой, для, опять же, для вашего развития, для вашего здоровья, если это касается дома, относительно дома. А, на форма стола его размеры могут влиять на успешность людины за ним працює? Но форма, если, касательно формы, форма должна быть, вот как на последнем примере 10, да, форма должна быть прямая. Стол не должен быть Г-образным, потому что, ну, это удобно, но когда мы выставляем кровать, когда мы выставляем рабочий стол для того, чтобы он стоял благоприятно и приносил человеку удачу, новые возможности повышения в карьере, то мы выставляем ровный стол вот как дверь, когда мы измеряем компасом, так и стол мы должны его померить. К сожалению, Г-образный стол мы не можем померить. Мы не знаем, человек может развернуться, как ему удобно. За прямым столом он сидит прямо. Размер особо большой разницы не играет. Но так, чтобы вам было удобно и не было хлама, конечно же, на столе. Если стол захламлен, то, конечно, вы не можете нормально работать, вы не можете нормально концентрироваться, вы не концентрируетесь на своей работе, на своих задачах. Дякуємо, Юлія. Мені тепер зрозуміло, чому в моїй квартирі є спеціальне місце, яке я називаю кабінет. Це стіл, який стоїть в куту. Позаду мене немає стіни, а спереду мене є полички. Так, от я за тим місцем чомусь не працюю. Тепер зрозуміло, чому я відчуваю, що щось не так. Дякуємо, Юлії Полищук. Говорили з нею скайпом про те, наскільки важливе розташування столу для успішності людини. Ну а зараз маємо переходити до рубрики, що має назву. В день народження українця.